Она уверенно идет домой. Когда человек выходит из полицейского участка, этот человек ударил копа ножом и теперь скрывается с пистолетом. Полицейский прижимает преступника к земле, но преступник пытается сопротивляться и стреляет. Пуля попадает Люсиль в грудь. Он уткнулся лицом в землю. Он начинает терять тонны крови. Но Бог сжалился над ним. Так вот, Бог решил перевоплотить его в мире Гальдардеи, где существуют магия и монстры. Люсиль внезапно услышала рев и упала от страха. Когда она подняла глаза, то увидела пролетающего мимо огромного дракона. Бог советует ей открыть окно статуса, если она хочет выжить. Люсиль видит, что на экране отображается его имя и возраст. Бог дает ему 1 час на то, чтобы получить работу и навыки, которые он хочет. Люсиль выбирает оценку мастерства, чтобы улучшить свои навыки. Боевые искусства для самозащиты, управление магией из-за ее интригующего потенциала и везение монстров, чтобы увеличить свою удачу. Затем он решает стать целителем со специализацией в священной магии, что дает ему доступ к заклинаниям восстановления. Но у него не хватает смелости встретиться лицом к лицу с монстрами. У него с собой было 3 серебряные монеты, и поскольку ему 15 лет, он взрослый человек в этом мире, ему нужно найти работу. Следуя по четко обозначенной дороге, он подъезжает к главному входу в город. Охранники спрашивают у него удостоверение личности. Он рассказывает историю о целителе из маленькой деревни, который был изгнан и ищет работу в местной лечебнице. Стражник удивлен и спрашивает кого-то в городе. Потом возвращается с женщиной по имени Люмина, которая расспрашивает Люсиль о нем. Люсиль объясняет, что ему нужна работа, и его приглашают пойти с Люминой в гильдию целителей. Люсиль спешит в город, но по дороге он случайно сталкивается с мужчиной по имени Базин и извиняется. Базин начинает злиться, когда узнает, что Люсиль целитель. Но поскольку Люсиль не умеет пользоваться магией, Базин говорит, что он должен быть честным целителем. Люмина возвращается к нему, и они вместе идут в гильдию. Люсиль спрашивает Люмину, можно ли ему не платить за вход. Она объясняет, что целители не платят, потому что они спасают жизни. Люсиль думает, не повлиял ли на это его навык удача монстра. Наконец они приходят в гильдию целителей, где Люмина тепло приветствует его. Администратор Киру просит его заполнить анкету, чтобы зарегистрироваться в гильдии. Когда Люсиль заполняет анкету, он замечает, что Киру уважает Люмину и думает, что она важная персона. Он отдает ей заполненную анкету. Пуру выдает Люсиль удостоверение и говорит, что нужно наполнить его магической энергией. Люсиль использует свой навык контроля магии, чтобы сделать это, и на удостоверении появляется его имя и ранг. Пуру записывает информацию в магическую сеть гильдии, и теперь Люсиль сможет пользоваться этим удостоверением в любой гильдии целителей в мире. Когда все готово, Люмина решает уйти. Но Люсиль понимает, что у него проблема. Он не знает ни одного заклинания святой стихии. Люмина сначала скептически относится к нему и требует объяснений. Он объясняет, что в его деревне не было заклинаний, и он был первым целителем. В общем, все верят в его бред. Затем он спрашивает, может ли он стать учеником в клинике, чтобы научиться основам целительства. Люмина предлагает ему 3 варианта. Спартанское обучение, где он будет интенсивно изучать и повторять заклинания, чтобы пополнить запас магии и в итоге научиться исцелять. Он может взять кредит на обучение в магической школе в течение 3 лет, а потом вернуть его гильдии. Или работать помощником в клинике, изучая магию в свободное время. Люсиль рассматривает все варианты. Спартанское обучение – лучший вариант, потому что он уже знаком с ним из прошлой жизни. Кроме того, его навыки говорят о том, что ему нужно много практиковаться, чтобы улучшить свои навыки. Он выбирает этот вариант, чем впечатляет Кируру. Да, она думает, что он полный идиот. Она берет на себя его обучение и говорит, чтобы он шел за ней в свою комнату. Перед тем, как уйти, Люсиль благодарит Люмину и обещает, что когда-нибудь вернет ей долг. Она желает ему удачи и улыбается, что буквально растапливает его девственное сердце. Люсиль поселяют в комнату без окон. Там он должен изучать книгу заклинаний и тренироваться, пока его тело не перестанет это выдерживать. Люсиль ставит себе цель научиться исцелять за 10 дней и начинает читать книгу. Он решает представить, как медленно заживает рана на руке. Он начинает читать заклинания, и появляется маленький светящийся круг. Он ничего не чувствует, поэтому расстраивается. Люсиль замечает, что его показатели святой магии увеличились на 5, а мана уменьшилась на 5. Он продолжает тренироваться, пока мана не закончится. Люсиль тренируется 9 раз, пока мана не заканчивается. Но он понимает, что без маны чувствует себя плохо. С тех пор он решил разделить обучение на части. Сначала он использует магию, пока мана не закончится. А потом он будет тренировать контроль над маной, пока она восстанавливается. Он повторяет этот процесс несколько раз в день, и его характеристики улучшаются. Во время тренировки Моника, новая красотка, приносит ему еду. Люсиль очарована и благодарит ее. На 3-й день он наконец видит, как работает его заклинание исцеления, и разговаривает с Моникой. Она использует его карточку гильдии, чтобы подтвердить это, и поздравляет его. Он улыбается ей своей самой обаятельной улыбкой, пока она не просит его заплатить 1 серебряную монету. Он платит и спрашивает, не нужно ли ему найти Люмину,
Luminu, чтобы она помогла ему. Оказывается, Моника не знала, что Lumina привела его сюда. Поэтому он возвращает свои деньги, потому что Lumina уже заплатила за его комнату на 10 дней. Моника рассказывает, что Lumina – капитан женского полка паладинов при церкви. Он спрашивает Монику, может ли он зарабатывать деньги, исцеляя людей, и она отвечает, что да, и 1 серебряная монета – это достойная плата. Он думает, что это слишком много, но она объясняет, что он должен платить ежемесячные взносы в зависимости от своего ранга. По пути он встречает Бейзина, зверочеловека, который напугал его. И снова Люсиль извиняется без всякой причины. Вот же тупица. Люсиль хочет спросить его о вине авантюристов, но у него нет возможности, потому что их прерывают еще 4 раненых зверолюдей. Бейзин пытается помочь им, ругая их за то, что они должны быть осторожнее на заданиях. Он беспокоится о тяжелых ранах и объясняет, что они не могут пойти в клинику для лечения. Люсиль замирает на месте, вспоминая, что сказала ему Моника. Оказывается, целители всех обманывают, и гильдия ничего не может с этим поделать из-за их методов. Люсиль обещает, что он не будет злым и продажным целителем, и решает помочь. Он говорит, что вылечит их. Люди-звери приводят его в переулок, где Люсиль использует заклинание исцеления, чтобы вылечить девушку. Но заклинание почему-то не срабатывает, хотя он потратил всю свою ману. Бейзин спрашивает, что делает Люсиль. Он извиняется, потому что это его первый раз, когда он кого-то лечит. Он пытается сосредоточиться, но девушка слабеет, и он снова произносит заклинание. Наконец, заклинание срабатывает, и девушка исцеляется. Он быстро исцеляет еще 2, но не может сосредоточиться, и заклинание не срабатывает несколько раз. Он идет к последней раненой, но падает в обморок. Он просыпается в своей комнате и сожалеет, что не смог спасти последнюю. Бейзин все равно благодарит его за спасение остальных, но он все равно винит себя. Затем он решает стать целителем и набираться опыта в гильдии искателей приключений, где он также может научиться выживать в этом мире. Он направляется в гильдию искателей приключений и удивляется, какая она огромная. Он подходит к стойке регистрации и говорит секретарю, что хочет зарегистрироваться как искатель приключений. Он восхищается, когда секретарь поворачивается и оказывается красивой девушкой-кроликом. Она приветствует его и просит заполнить анкету. Затем он должен направить свою кровь или магию в карту. Он заполняет анкету. Она объясняет, как работают контракты искателей приключений. Вкратце, искатель приключений выполняет задание и получает за это вознаграждение. Но гильдия оставляет себе 10% вознаграждения на покрытие операционных расходов. Она говорит ему, что он начнет с самого низкого ранга искателя приключений, то есть с H. Люсиль спрашивает, есть ли у него запросы на лечение. Парень, к ее удивлению, отвечает, что он целитель. Он спрашивает, может ли он лечить раненых искателей приключений и зарабатывать на этом деньги, чтобы оплачивать свое обучение. Люсиль не понимает, о чем он. Но Люсиль спрашивает, может ли она познакомить его с кем-нибудь, кто мог бы научить его боевым искусствам. Она не может принять окончательное решение и говорит, что вернется. Через несколько минут возвращается милая девушка-кролик, а за ней идет огромный страшный мужик. Люсиль объясняет здоровяку, что он хочет научиться драться и будет платить за это, исцеляя раненых. Здоровяк думает, что это странная сделка для целителя, и спрашивает, зачем целительнице вроде Люсиль учиться драться. Люсиль объясняет, что если он отправится в путешествие, его убьет слабый монстр. Поэтому он хочет быть сильным и уметь защищаться. Здоровяк решает принимать услуги Люсиль по исцелению в обмен на тренировки. Люсиль будет получать 1 серебряную монету в день за исцеление людей, а здоровяк будет вычитать плату за тренировки из ее зарплаты. Люсиль соглашается и говорит, что он может приступить к работе через 6 дней. Здоровяк говорит секретарше-кролику по имени Нана, чтобы она с этого момента заботилась о Люсиль. Она представляется с широкой улыбкой, привлекая к Люсиль опасные взгляды окружающих искателей приключений. Здоровяк представляется Брэдом, главным инструктором гильдии. Он говорит Люсиль, что будет ждать его через 6 дней, и уходит, злобно смеясь. Люсиль возвращается в свою комнату в гильдии целителей и думает, что следующие 6 дней потратит на то, чтобы стать сильнее и не подвести людей, которых будет лечить. Затем Моника стучит в дверь, чтобы принести ему ужин, и поздравляет его с тем, что он нашел новую цель. Она подбадривает его, и он спрашивает, какого уровня мастерства ему нужно достичь в магии исцеления. Моника объясняет, что если он достигнет 5-го уровня до того, как ему исполнится 20 лет, то его будут считать талантливым. Моника изо всех сил старается его мотивировать и говорит, что если он справится, то она пойдет с ним на свидание. У него загораются глаза. Это была та самая мотивация, которая ему была нужна, чтобы усердно работать. Следующие 6 дней он проводит в своей комнате, делая все возможное, чтобы улучшить свои магические навыки. На 6-й день он спустился вниз и поблагодарил Кируру за помощь. Кируру считает, что он очень способный, не только потому, что быстро учится, но и потому, что нашел работу. Она пытается его мотивировать и напоминает, что нужно поблагодарить Люмину за помощь, если он ее встретит. Он прощается и направляется в гильдию искателей приключений. Войдя внутрь, он чувствует, что на него смотрят и обсуждают.
Он встречает еще одну очень милую секретаршу, которая пытается ему помочь. Он представляется и просит Брэда его тренировать. Она указывает ему на лестницу, ведущую в подземный тренировочный зал. Он следует ее указаниям и оказывается в огромном помещении. Затем появляется Брэд, который выглядит еще страшнее, чем раньше. Брэд говорит ему пробежать несколько кругов. Люсиль понимает, что Брэд из тех, кто верит только в тяжелую работу, и что еще хуже, он критикует каждое его движение. Но несмотря на суровые тренировки и издевательства, Люсиль начинает получать удовольствие от этого. После нескольких неловких и странных моментов он наконец падает без сил. Рот впечатлен тем, что новичок вырубился во время разминки. После небольшого отдыха они продолжают. Авантюристы услышали звук. Да, Рот сидел на Люсиль во время растяжки. Рот объясняет, что растяжка может улучшить его подвижность и дальность атаки, а еще поможет уклоняться от врагов. После интенсивной растяжки Рот говорит Люсиль попробовать атаковать его. Люсиль пытается ударить его ногой, что шокирует Рода, который не может поверить, насколько он слаб. Люсиль говорит, что у него первый уровень, поэтому он и хочет тренироваться. Несмотря на то, что Рот все еще шокирован, он впечатлен тем, что Люсиль не теряет мотивации. Люсиль говорит, что хочет достичь такого уровня, чтобы мог сражаться с авантюристами, не обмочив штаны. Рот считает, что это хорошая цель, и говорит Люсиль нападать на него изо всех сил. Но атаки Люсиль слабые и медленные. Рот легко уклоняется и бьет его по лицу. Рот мотивирует его, говоря, что настоящая битва начинается, когда он устает. Он советует Люсиль научиться двигаться, а для этого нужно представлять свои атаки, чтобы не быть небрежным. Он пытается следовать инструкциям Рода, представляя, как будет атаковать. Он понимает, что ему нужно приблизиться и нанести удар. Он пытается пнуть Рода, но тот блокирует удар и сбивает его с ног. Он понимает, что это слишком сложно для него и думает бросить тренировки, но потом собирается с силами и решает выжить в этом новом мире. Броуд впечатлен его решимостью и улыбается. Люсиль ставит перед ним новую цель. Однажды он нанесет Броуду удар, который, кстати, спойлер, будет примерно 250 уровня. После интенсивной тренировки Люсиль падает на пол от усталости. Броуд хвалит его за смелость и говорит, что самое главное в бою – не умереть и не получить травму. Броуд советует ему сначала посмотреть и научиться, а потом уже тренироваться на нем. Потому что если он не будет знать, что делает, он может пострадать или даже погибнуть. Люсиль понимает, что это в основном обучение на собственном опыте, как и в его прошлой жизни, когда он работал в офисе. Броуд решает закончить на сегодня. Люсиль думает, что ему нужно исцелить себя, чтобы восстановиться после травм и усталости. Но Броуд говорит, что он должен исцелять себя только в случае серьезных травм. Люсиль понимает это и замечает, что они были единственными, кто тренировался здесь. Броуд говорит, что это потому, что здесь есть несколько новичков-авантюристов. К тому же у них нет денег на тренировки, поэтому они используют настоящие сражения для улучшения навыков. Люсиль вспоминает, что так было с теми зверолюдьми, которых он пытался исцелить неделю назад. К тому же он не знает, помогут ли его навыки исцеления сейчас, поэтому хочет сохранить ману, чтобы исцелять авантюристов. Броуд впечатлен его словами и просит Люсиль пообещать, что он будет исцелять всех, кто в этом нуждается, независимо от их расы. Внезапно в тренировочном зале появляются несколько раненых авантюристов. Один из них спрашивает, правда ли, что Люсиль вылечит их бесплатно. Раненая девушка хочет уйти, думая, что это обман. Но Люсиль осматривает ее раны и готовится лечить. Она не верит, что он это сделает, но он начинает читать заклинания. Девушка не верит, что ей помогла целительница, и Люсиль понимает, что в их городе люди не доверяют целителям. Он лечит остальных членов группы, и Брод говорит, что скоро у него будет много работы по исцелению раненых искателей приключений. Люсиль объясняет, что сейчас он может использовать свое исцеляющее заклинание только 8 раз подряд, и спрашивает, достаточно ли этого. Брод считает, что этого достаточно, но советует Люсиль практиковаться в исцелении, пока у него не закончится энергия. Так его тело будет естественным образом адаптироваться и станет сильнее. Люсиль решает довериться ему, но с удивлением узнает, что настоящая тренировка еще не началась, и ему нужно набраться сил. Он выбирает новый метод тренировок. Сначала он будет развивать свои боевые навыки, потом будет лечить людей, чтобы улучшить свою магию исцеления. И, наконец, медитировать, чтобы увеличить свою магическую и физическую силу. Он понимает, что, оставаясь рядом с Брэдом, он добьется больших результатов. Брэд, в свою очередь, говорит Люсиль, что ему лучше жить в гильдии, чтобы тренировки были более эффективными. Он получит комнату и трехразовое питание бесплатно. Брэд объясняет, что хочет, чтобы Люсиль лечила искателей приключений, чтобы повысить их выживаемость. Он пытается договориться о продлении контракта на месяц, и Брод соглашается, потому что хочет показать Люсиль, насколько он ему нужен. Он планирует использовать первый месяц, чтобы подготовить Люсиль, а потом начать настоящие тренировки. Люсиль благодарит монстра Люкс Сенсея,
потому что он не только научит ее боевым искусствам, но и предоставит ей комнату, одежду и работу. Люсиль выходит на улицу, чтобы принять душ. Рот дает ей новую одежду и говорит, чтобы она поторопилась и пошла в столовую. Нана благодарит его за исцеление авантюристов и говорит, что постирает его одежду. Он пытается отказаться, но она думает, что он не хочет, чтобы девушка-зверь стирала его вещи. Он объясняет, что не хочет, чтобы красивая девушка стирала его грязную одежду. Она смущается и берет одежду из его рук, говоря, что принесет ее завтра. Он заходит внутрь и видит, что Броуд сидит за огромным столом. Он не понимает, почему там так много еды, но Броуд отвечает, что Люсиль должна все съесть, а потом спуститься вниз. Все так вкусно, что он съедает все и идет к Броуду, который отводит его в комнату. Он говорит ему отдохнуть сегодня. Люсиль прыгает на кровать, но он решает, что может использовать это время, чтобы попрактиковаться в исцеляющей магии, как он делал в гильдии целителей, и улучшить свои навыки. Он тренируется и медитирует 3 часа, пока не засыпает. На следующий день Брэд знакомит его с Гульгаром, поваром гильдии, и дает ему странный напиток. Он говорит, что его создал мудрец времени. На вкус он будет как помои, но поможет увеличить мышцы, выносливость и скорость реакции. Он называется субстанция Х, но проблема в том, что никто не хочет его пить, чтобы стать сильнее. Люсиль решает поесть и выпить это зелье, потому что оно придаст ему сил. Оно не только отвратительно на вкус, но и ужасно пахнет. Ему хочется выплюнуть его, но он решает выпить его залпом. Внезапно он чувствует, что его тело переполняет энергия. Голгер не может поверить, что Люсиль просто выпил это зелье, и говорит ему, чтобы он съел мясо и присоединился к Броду. Неделя тренировок быстро пролетает, но Люсиль все еще не может нанести Броду ни одного удара. Брод начинает бить его сильнее, нанося несколько ударов. Он говорит Люсиль, что нужно думать во время защиты, потому что каждый удар имеет свою цель. Его задача сосредоточиться на наблюдении, размышлении и обучении, потому что от этого зависит его жизнь. Люсиль получает сильный удар и понимает, что грубые советы Брода мотивируют его. Он знает, что он еще новичок, и просит Брода попробовать еще раз. Брод удивлен, потому что Люсиль улыбается как ненормальный, но Люсиль отвечает, что он хотя бы один раз его ударит. Брэд заводится, готовясь к бою, но их прерывают. Появляется девушка-кошка и говорит, что ее укусил оборотень. Люсиль осматривает раны и говорит, что он может залечить их своей магией, но она может быть заражена. В этом случае ей нужно обратиться к врачу. Он лечит ее, но замечает, что девушка-кошка плачет. Он думает, что сделал что-то не так, когда лидер группы девушек спрашивает его имя. Парень спрашивает, лечит ли Люсиль зверей, но Люсиль в замешательстве. Ему все равно, какой расы человек, потому что они оба его пациенты. Лидер группы говорит, что Люсиль хороший парень, и спрашивает, можно ли им вернуться в будущем. Люсиль разрешает, и девушка-кошка благодарит его, обнимая. Месяц пролетел быстро, и Люсиль заметил, что люди стали чаще с ним разговаривать. Его тренировки изменились, и теперь он оттачивает свои навыки метания. За последний месяц количество его ежедневных приемов зелья увеличилось, и все больше людей обращались к нему за помощью. Сегодня последний день контракта, и Люсиль благодарит Брэда за то, что тот помогал ему целый месяц. Он говорит, что вернется в гильдию целителей, чтобы найти работу. Люсиль объясняет, что ему нужно заплатить за обучение, чтобы продолжать работать целителем. Брэд достает мешочек с монетами и отдает ему. Он говорит, что это награда Люсиль за месяц тренировок и спасения жизни искателей приключений. Люсиль принимает мешочек и направляется в гильдию целителей, чтобы заплатить за обучение. Искатели приключений, услышав разговор, говорят, что будут ждать его возвращения. Люсиль обещает вернуться. Он идет в гильдию целителей и платит за обучение на целый год. Затем он возвращается в гильдию искателей приключений, где его встречают и ведут в тренировочный зал, говоря, что контракт не нужен. После тренировки он снова ест и думает, что нагрузка была больше, чем обычно. К нему подходит Брэд и дает книгу. Люсиль понимает, что это книга по магии святого уровня. Брэд говорит, что это подарок за то, что он вернулся вовремя. Люсиль думает, что они обращаются с ним как с ребенком. Но Брэд объясняет, что целителям нужны заклинания исцеления и детоксикации. Как только он научится ими пользоваться, тогда Люсиль можно будет назвать настоящим целителем. Люсиль понимает, что они очень помогают ему, и обещает, что теперь будет тренироваться усерднее. Гулгар приносит еще одну порцию отвратительной субстанции и говорит, что Люсиль должен подготовиться. Брэд и Гулгар не могут поверить, что Люсиль выпил это залпом. Но Люсиль обещает себе, что через год он одолеет Бреда
в отместку за то, что тот заставил его это выпить. После интенсивных тренировок Бред решает дать Люсиль выходной, чтобы тот отдохнул. Люсиль растерян, но понимает, что у него еще не было выходного. Но хуже всего то, что ему больше нечем заняться. Бред говорит, что если он свободен, то может помочь разделаться с монстрами. Люсиль решает попробовать, ведь так он сможет поближе рассмотреть монстров и получить опыт. Он стучит в дверь рядом с кафетерием, где встречает Галбу. Люсиль понимает, что это старший брат Гулкера. Галба сначала показывает, как разделывать монстров, и впечатляет Люсиль, когда достает огромного кабана из маленькой сумки. Он быстро снимает шкуру и разделывает животное на части. Люсиль думает, что это было быстро, и Галба объясняет, что он делал это сотни раз. Галба объясняет, что Бред отправил Люсиль сюда, чтобы тот узнал о монстрах, особенно о том, как найти их слабые места, и придумал, как с ними справиться. Галба говорит, что это поможет Люсиль выжить, когда он отправится в путешествие в качестве целителя. Он упоминает, что новичкам не нужно готовиться так, как хочет Люсиль. Но Люсиль говорит, что просто не хочет умереть случайно. Галба отвечает, что все искатели приключений не хотят умирать, но считают себя героями. Поэтому они бросаются в бой и погибают, потому что они дураки. Люсиль чувствует себя виноватой. Но Галба объясняет, что после того, как Люсиль пришла туда, смертность среди новичков искателей приключений снизилась. В конце концов, эти безрассудные герои-недоучки получают серьезное ранение и их спасают. Через 3 дня Люсиль снова дают выходной. Но проблема остается. Он не знает, что делать. В последнее время его обучение магии идет медленнее, и он понимает, что когда уровень магии повышается, становится сложнее достичь следующего уровня. Он задается вопросом, может Брод занят или что-то в этом роде, когда внезапно Нана и Мелина хватают его за руки. Он не понимает, что происходит, пока Мернал не говорит, что Брод попросил их помочь ему с учебой. Но он больше беспокоится о том, что другие искатели приключений убьют его, если увидят его с девушками. Они ведут его в библиотеку гильдии, где девушки показывают ему несколько книг. Он решает начать с книг Мернелла о странах. Девушки уходят, а Нана остается, чтобы научить его основам, как просил Брод. Люсиль удивляется, когда они говорят ему, что не ожидали, что он выберет самую полезную информацию. Нана объясняет, что Брод попросил ее только научить его, но другим девушкам стало любопытно, и они решили узнать, что интересует Люсиль. Они открывают книгу с картой, и Нана объясняет, что изображено на этой карте. Республика синтетическая. Она правит, а их нынешнее местоположение находится под контролем церкви, которая также курирует гильдию целителей. Она также упоминает, что их страна единственная в мире, где отменили рабство. Люсиль растеряна и рада, что он пришел. Нана также рассказывает о независимом городе-государстве Йонис, стране зверолюдей. Проходит полгода. Однажды, проверяя рейтинг гильдии, они замечают, что группа Белого Волка снова на первом месте. Они предполагают, что группа скоро может подняться на ранг А, но их разговор прерывается, когда они наваливаются на Люсиль. Он просит их отодвинуться, но они только прижимаются к нему еще сильнее, говоря, что просто хотят пообщаться. Нана приходит ему на помощь. Но Мелина замечает кое-что. Одежда Люсиль ему почти не подходит. Наш мальчик превращается в качка. Нана решает пойти с ним, чтобы помочь ему купить новую одежду. На обратном пути они слышат крик. Люсиль отдает сумку Наню и бежит к Монике, которая лежит в луже крови. Люсиль быстро отводит Монику в гильдию искателей приключений и терпеливо ждет, пока она придет в себя. Когда она просыпается, он объясняет, что услышал ее крик и нашел ее в крови. Он попытался исцелить ее, но так как рана была отравлена, заклинание исцеления не сработало. Поэтому он использовал заклинание лечения, которое успешно спасло ее. Моника предполагает, что это было покушение на убийство, а Нана говорит, что это могли быть наемники. Люсиль спрашивает, у кого есть деньги, чтобы заплатить именительным падежом. Мельник отвечает, что у целителей. Мельник рассказывает историю о том, как ее подругу продали в рабство, потому что она не смогла заплатить за лечение в клинике. Люсиль в замешательстве, потому что рабство незаконно. Моника объясняет, что это незаконно только в их стране, а не в других. Она публично выступила против этого, и это могло стать мотивом для нападения. Моника подозревает Батакали, который руководит крупнейшей в городе лечебницей. Мысль о том, что Батакали может быть связан с гильдией целителей, беспокоит Люсиль, которая боится, что возвращение в гильдию может подвергнуть Монику опасности. Он просит у Наны разрешения оставить Монику в гильдии искателей приключений, и та соглашается. Вечером Люсиль благодарит его за спасение Моники и обещает, что будет стараться стать лучше. Через месяц виновника нападения поймали, но прямой связи с Бадакули не нашли. Несмотря на это, Моника решает остаться в гильдии искателей приключений, где ее приняли с добротой и пониманием. Через год в этом новом мире характеристики Люсиль значительно улучшились, и он гордится своими успехами. Он рассказывает Совету о том, что не очень быстро развивается, но Совет заверяет его, что на это нужно время, и верит в потенциал Люсиль.
Люсиль благодарит совет за поддержку и рассказывает, что хочет накопить денег на новые гримуары, чтобы выучить больше заклинаний. Он хочет работать за пределами города, но намерен вернуться в гильдию для обучения и работы целителем за разумную плату. Люсиль мечтает открыть доступную для всех клинику и делится этим с советом, который впечатлен его решимостью. Совет поддерживает Люсиль и пожимает ему руку, выражая уверенность в том, что он сможет осуществить свою мечту. Люсиль, благодарный совету за поддержку, отправляется в гильдию целителей. Он с удивлением видит там уставшую Кару. Она говорит, что работать стало тяжело с тех пор, как он привел Монику в гильдию искателей приключений. Люсиль в замешательстве оглядывается, потому что единственное, что она сейчас делает, это дышит и жалуется. Затем он дает ей свою карточку, чтобы она могла продлить свое членство. Кируру спрашивает, не повысить ли ему ранг целителя, чтобы посмотреть, что получится, ведь он уже получил нужный уровень навыка. Она объясняет, что тогда его налоги возрастут, но он сможет купить книгу заклинаний для ранга F. На ранге F он сможет использовать среднее исцеление. На ранге D он получит барьер, а на ранге C он сможет использовать массовое исцеление. Люсиль стало любопытно, и она спросила, сколько стоят книги заклинаний. Фуруру ответил, что всего 90 серебряных монет. Люсиль проверила свой кошелек и обнаружила, что у нее всего 3 серебряные монеты. Он понял, что ему нужно найти работу с хорошей зарплатой. Внезапно за спиной Люсиль появляется Броуд и бросает на прилавок мешочек с деньгами. Он спрашивает, может ли гильдия целителей нанять Люсиль в гильдию искателей приключений на год за 1 золотую монету, а гильдия будет платить ему зарплату. Люсиль сначала удивляется и спрашивает, что здесь делает Брэд. Брэд объясняет, что забыл отдать ему 2 золотых и 31 серебряную монету и просит его стать постоянным членом гильдии искателей приключений. Люсиль соглашается, упомянув, что он еще не победил Броуда и что он с удовольствием будет работать в гильдии, если ему будут платить. Кира с сомнением шепчет, уверен ли он в своем решении, но Люсиль объясняет, что Броуд его наставник и что ему можно доверять. Затем она принимает запрос и желает ему удачи. Люсиль покупает несколько книг заклинаний и возвращается в свою комнату и в гильдию искателей приключений. Он ставит перед собой новую цель. В течение следующего года он будет изучать как можно больше магии. Когда Люсиль и Борт направились в столовую, он был удивлен, увидев теплый прием, который ему оказали. Авантюристы собрались вместе, хлопали в ладоши и приветствовали его. Борт радостно сообщил, что это была вечеринка в честь его возвращения, ведь теперь он временный сотрудник гильдии. Голгер, который тоже был на празднике, дал Люсиль немного вещества Ха, от запаха которого все отшатнулись. Люсиль поднимает бокал, чтобы произнести тост за авантюристов, которые все это время помогали ему. Он также говорит, что они должны вернуться живыми с заданий, и желает поработать с ними еще год. Затем он залпом выпивает свой напиток, шокируя всех, кто не может поверить, что он готов это пить. Пока Люсиль ест, Базин подходит к нему со своей группой и говорит, что от него пахнет. Базин задает Люсиль вопрос, который его шокирует. Он спрашивает, нравятся ли ему парни. Но у него есть на это причина. Люсиль проводит время с девушками-администраторами, но никогда не заигрывает с ними. Люсиль говорит, что Брод убил бы его, если бы он это сделал. Он объяснил, что сосредоточился на тренировках, чтобы повысить свои шансы на выживание, поэтому у него не было времени на девушек. Но Секирот снова поднимает эту тему и спрашивает, нравятся ли Люсиль девушки, и предлагает сходить куда-нибудь, чтобы развлечься. Люсиль воодушевляется. Он не знал, что в городе есть такое место. Внезапно Моника прерывает их, окликая Люсиль по имени. Люсиль боится, что она слышала их разговор, но спрашивает о гильдии целителей. Он отвечает, что Куруру, похоже, скучно, и спрашивает, нравится ли Монике в гильдии авантюристов. Она говорит, что ей это нравится, потому что она может видеть своего спасителя, его. Ситуация между ними накаляется, они краснеют, и Люсиль наконец решается сделать первый шаг. Но они останавливаются, когда понимают, что за ними наблюдают парни. На следующий день Люсиль отдыхает после тренировки, когда слышит, как Нана говорит Бадакли, что он не может войти на тренировочную площадку. Бадакли спрашивает Люсиль, не он ли тот целитель, который живет в гильдии. Люсиль отвечает утвердительно, и Бадакли называет его наглым мальчишкой. Люсиль спрашивает, кто он такой, и Бадакли представляется в своей клинике. Сначала он не узнает его имени, но потом понимает, что это тот самый парень, который пытался убить Монику. Затем старик высокомерно приказывает Люсиль уволиться из гильдии и работать в его клинике. Но Люсиль отказывается. Бадакли злится. Люсиль спрашивает, зачем ему вообще работать на него. Бадакли сердито отвечает, что люди перестали ходить в его клинику с тех пор, как Люсиль начал работать в гильдии. Люсиль говорит, что люди не хотят идти в место с плохой репутацией. Бадакли продолжает спорить, и Люсиль упоминает несколько ситуаций, чтобы спросить, какое заклинание он использует. К удивлению, Бадакли использует только заклинание «Высокий каблук» и берет за это 30 золотых. Люсиль спрашивает, что будет, если пациент не сможет заплатить. Бадакли отвечает, что это коммерческая тайна. Люсиль говорит, что Бадакли продает пациентов в другие страны.
Бадакли взрывается и приказывает своим людям убить Люсиль. Они достают оружие, но внезапно появляется Броуд и сдерживает их. Он угрожает расследовать деятельность Бадакли, и старик в страхе убегает. Люсиль поблагодарила Брода за спасение, но его наставник был удивлен, что самый сильный целитель в городе заинтересовался Люсиль. Через несколько дней Брод рассказал Люсиль, что какие-то хулиганы расспрашивали о нем. Но Люсиль не придала этому значения, потому что он жил здесь уже больше года и ничего подозрительного не делал. Затем Брод заставил его поволноваться, сказав, что они могут напасть на него, чтобы заслужить расположение Батакали. Учитывая сложившуюся ситуацию, Брод решил изменить направление обучения Люсиль с целительства на спартанский режим тренировок. С этим новым режимом Люсиль каждый день подвергался обычным побоям. Он никогда не сдавался. Но это было похоже на мою жизнь бесполезную. Авантюристы не могли поверить, что он выжил и смог подняться. С тех пор Люсиль получил новое прозвище «Зомби-целитель Масса». Все его так называли, но ему это не нравилось. Брод спросил, может ли он использовать заклинание барьера. Люсиль подтвердил, и Брод велел ему использовать его. Через секунду Брод схватил Люсиль и швырнул его на землю. Он был очень впечатлен, потому что Люсиль не пострадал и не умер. Люсиль был сбит с толку, и Брод объяснил, что ему придется использовать это заклинание, потому что тренировки станут еще более болезненными. Люсиль научится обращаться с мечом и щитом. Брод объяснил, что он потратил целый год на то, чтобы укрепить физическую форму Люсиль. Он не самый талантливый, но по крайней мере трудолюбивый. Поэтому он хотел бы сделать Люсиль своим учеником. Люсиль сначала растерялся, но согласился стать учеником Брода. Затем Брод запретил ему проверять свой статус и уровень навыков. Это было тем, что мотивировало Люсиль все это время. Но Брод объяснил, что цифры заставят его потерять концентрацию на том, что действительно важно для обретения силы. Он объясняет, что у Люсиль могут быть высокие показатели, но если он потеряет голову, то погибнет. Люсиль выполняет приказы, и Брод велит ему активировать барьер, потому что сейчас начнется настоящая тренировка. Он учит его смотреть на бой с другой точки зрения, и Люсиль готовится. Он доверяет Броду несмотря ни на что и решает, что вместо того, чтобы убегать от своего учителя, он нанесет удар и бросится вперед. С того дня он тренировался 6 дней в неделю, по одному дню на каждый вид оружия, чтобы освоить как можно больше навыков. Тем временем Бадли получает еще один отчет о расходах Люсиль на лечение. Он в ярости, потому что Люсиль просит всего 1 серебряную монету за каждое исцеляющее заклинание, что может разорить его. Поэтому он решает написать письмо главе гильдии целителей, в котором сообщает, что Люсиль берет абсурдно высокие цены и просит перевести его в другое место. Прошло еще 6 месяцев, и Люсиль многое пережил. Однажды во время обычного завтрака кто-то заметил, что он в отличной форме. На улицах никто не думал, что он целитель. Брод сказал, что целители не тренируются в силе и защите, поэтому их легко победить. Люсиль поблагодарил Галгара и сказал, что он преодолевает свой страх перед мечом. Шеф-повар ничего не понял. Люсиль объяснил, что его ранили, когда он пытался предугадать атаки Брода. Слишком много ошибок заставило его бояться мечей, хотя он и не жаловался. Булгур был в ужасе. Люсиль спокойно говорил о неприятных вещах. Он назвал Люсиль мастером-демоном и зомби-мазохистом. Род слегка обиделся. Он считал себя добрым учителем. Они спросили, серьезно ли он это, и он искренне ответил, что да. Появилась новость. Пришло письмо для Люсиль. Нана назвала его Куном, и Галгар заинтересовался. Он спросил, что между ними происходит. Они были просто друзьями, и это было связано с их давней дружбой и примерно одинаковым возрастом. Броуд вмешался в разговор, спросив, кто отправил письмо. Когда они проверили отправителя, Люсиль удивилась. Это был Папа Римский из Святой Церкви Ширла. В письме говорилось, что благодаря отличным навыкам Люсиль и достижению 5-го уровня священной связи, его перевели в штаб-квартиру церкви. Это произошло из-за положительных отзывов о спасении жизни и благодаря контракту с гильдией искателей приключений. Переезд был назначен на 6-й месяц этого года, когда контракт заканчивался. Броуд сказал, что не ожидал, что Бада Кари сделает это. Люсиль не поняла, и его наставник объяснил, что старик не хотел с ним драться, и отправил его, когда узнал, что гильдия искателей приключений его защищает. Но у них было еще полгода на тренировки спартанцев и лечение искателей приключений, чтобы старик не зарабатывал деньги. Они оба согласились. Но когда пришло время лечить искателей приключений в гильдии, Люсиль растерялась. В очереди на прием к ней выстроилась длинная вереница. Девушка-кошка проверила, жив ли он, и Галдер принес эликсир, чтобы привести его в чувство. Люсиль не хотела, но пришлось выпить. Девушка-кошка сказала, что его прозвище ему очень подходит. Брэд выпил, и Галдер спросил, почему он выглядит таким молодым и сильным. Брэд достиг 7-го уровня в боевых искусствах, улучшив свое телосложение. Галдер удивился, что кто-то на таких рангах может стать сильнее. Раньше его называли Широким Торнадо. Хотя он уже вышел на пенсию, Галдер сказал, что мог бы достичь ранга С, если бы вышел на пенсию позже. Но Брэду было все равно, цифры есть цифры. Сменив тему, Галдер заметил, что Люсиль уже давно пьет эликсир.
В древних текстах говорилось, что этот напиток может сделать тебя сильным, но никто этого не доказал. Ну, может, Люсиль пила его просто так. Билджер спросил, помогает ли это, но Люсиль не была уверена. Они знали только, что он стал другим, когда пришел в гильдию. Они решили не говорить Люсиль и позволить ему продолжать пить. Они посмеялись над тем, что девушки всегда убегали, когда Люсиль пила эликсир. Потом пришел Гальба, и Галгар уже приготовил пиво. Броуд спросил, удачно ли прошли переговоры, и Гальба ответил, что да. Никто не стал бы нападать на Люсиль, когда они покидали гильдию. Бадакари организовал их перевод в церковь, как и подозревал Броуд. Брэд спросил, что они теперь будут делать. Гальба сказал, что босс гильдии целителей хорошо зарабатывает, и пора его остановить. Броуд удивился. Он не ожидал, что Гальба будет участвовать в чем-то после ухода на пенсию. Но для Гальбы это было спокойнее и лучше, чем быть искателем приключений. Он видел, как усердно старается Люсиль, и хотел помочь кому-то с таким же характером. Галбер спросил, насколько Люсиль может улучшиться за 6 месяцев. Рот сказал, что это не точно. Он все еще был первого уровня и мог сражаться только с рядовыми солдатами. Если повезет, может, он сможет победить рядового Ди. Галгар предложил Броуду тренировать его, но Гальба сказал, что только если Люсиль не изменится. Броуд предпочел не тренировать его. Он мог убить его на первом же занятии. Чувствуя напряжение, Галгар сменил тему, спросив, не думают ли они, что Люсиль достаточно взрослая для партнера. Гальба подумал, что он легко найдет себе девушку, потому что регистраторши его недолюбливали, хотя и обращались с ним как с младшим братом. Гальба рассказал забавную историю из тех времен, когда он работал с Люсиль. Ему нравились милые улыбающиеся девушки, в основном блондинки. Люсиль было жаль его. Возможно, впереди его ждали тяжелые времена. Прошло полгода, и Люсиль пора было покидать гильдию. Он сказал Броду, что теперь он целитель высокого ранга. Брод поздравил его и спросил, правда ли, что он собирается в священный город. Люсиль ответила, что да, его главная цель — выжить и подчиняться папе. Но если там будет коррупция, он сбежит и вернется. Люсиль спросила, зачем Брод позвал его в тренировочный зал. Люсиль хотела попросить его об одолжении. Она 2 года спасала жизни и не хотела, чтобы клиники наживались на искателях приключений. Она хотела, чтобы Брод создал курс для новичков, где их учили бы сражаться, разделывать туши и собирать травы. Другие могли бы преподавать. Смысл был в том, чтобы новички учились, не переживая это на собственном опыте, как Брод помог ему. Брод удивился, зачем ему это делать, ведь каждый сам отвечает за себя. Люсиль сказала, что благодаря Броду он стал сильнее, и это могло бы уменьшить количество смертей среди пациентов клиники. Брод был удивлен, но понял, что Люсиль беспокоится за искателей приключений. Он хотел помочь им, не тратя много денег, и не возражал против того, чтобы навредить клиникам. Брэд спросил, помогло ли ему обучение. Люсиль ответила, что да, хотя он не мог стать еще лучше. Брэд напугал его, а потом спросил о Монике. Люсиль предложила Монике продолжать работать с ними, но это ее выбор. Он думал, что они уже обсуждали это как хорошие друзья. Люсиль подумала, что Моника, наверное, поговорила об этом с Наной. Брод попросил девушек перестать прятаться и поблагодарил их за помощь. Нана сказала, что они тоже должны его поблагодарить. Они хотят помогать Люсиль в будущем. Люсиль тоже хочет их поблагодарить. Они сказали, что если бы не она, он бы сбежал с тренировки. А если бы не Моника, он бы сбежал из Бродмура. Она думала, что она им мешает, но Люсиль сказала, что она была его опорой во время обучения. Он хочет как-нибудь встретиться с ними и пообедать. На следующее утро Люсиль говорит Броду, что однажды он его побьет. Брод обещает сделать все, что угодно, если у него получится. Люсиль планирует заставить его выпить 5 бутылок эликсира, но им приходится попрощаться. Брод дает Люсиль волшебную сумку, в которую помещается 10 предметов, и Люсиль не может сдержать слез. Люсиль не был один в своем новом приключении. Базин и его группа присоединились к нему. Они отправились в гильдию искателей приключений и в Шируль, но Люсиль нервничал, что над ним будут смеяться, поэтому он взял с собой друзей. Гильдия была похожа на предыдущую. Базин вел себя как отец, который ведет своего ребенка в школу, и поговорил с администратором, чтобы найти главу гильдии для Люсиль. Пока они ждали, Базин посоветовал Люсиль не судить по внешности. Пришел босс, который был более вежлив, чем остальные. Люсиль представился как целитель, чем привлек всеобщее внимание. К счастью, Базин представил босса как ученика брата и ушел. Босс спросил, зачем Люсиль пришел, и его ответ шокировал всех. Он хотел купить бутылку эликсира. Они предложили ему одну бесплатно, чтобы посмотреть, выпьет ли он ее, и если выпьет, то они продадут ему еще. Люди были возмущены, но Люсиль согласился. После того, как все были шокированы, они заказали эликсир и подтвердили, что он может исцелять за простую серебряную монету. Настоящей целью группы было оставить Люсиль в центральной церкви. Они тепло попрощались. Люсиль почувствовал себя немного одиноко, но это означало новое начало. Он не мог вспомнить, зачем пришел в церковь, но представился администратору и попросил поговорить с ответственным лицом. Он встретился с Гранхартом, который утверждал, что вызвал его. Они воспользовались магическим лифтом для безопасности. Люсиль встретила Люмину, и они узнали друг друга, хотя не виделись много лет. Люмина не помнила его имени, но узнала его чистую ауру. Она пригласила его зайти позже. Позже священник отвел его в комнату, где, казалось, его должны были пытать. Но они пошли дальше, в комнату для допросов. Грандхарт был удивлен письмом из офиса Маритона, в котором говорилось,
говорилось, что лечение Люсиль вредит прибыли других целителей. Он хотел знать, правда ли это. Чувствуя напряжение, Люсиль попыталась успокоиться, думая о том, как он себя чувствовал, когда получил повышение на работе. Он признал, что в письме была доля правды, но объяснил, что у него были проблемы с деньгами и с другими целителями. Он не стал упоминать о торговле людьми, потому что хотел сосредоточиться на прозрачных расходах для безопасности пациентов. Рейнхард посоветовал ему обсудить это с другими священниками и поговорить с архиепископом. Когда они закончили, Люсиль спросила о его новой работе. Он будет работать в отделе духовной очистки церкви Шеривилл, диаконом и экзорцистом. Люсиль не совсем поняла. Тогда Грандхарт объяснил, что он будет проводить экзорцизмы в определенном месте и зарабатывать 20 золотых монет в месяц. Это шокировало Люсиль. Он навестил Люмину в ее комнате. Они пили чай и разговаривали о последних годах. Он рассказал, что получил письмо от папы о переводе. Люмина спросила, что он будет делать дальше. Когда он упомянул об экзорцизмах, она забеспокоилась и объяснила, что это опасная работа. Под старым зданием гильдии был лабиринт, превращенный в кладбище с монстрами и сокровищами. Люсиль знала об этом, и Люмина была впечатлена его знаниями. Его работа заключалась в том, чтобы не дать монстрам сбежать и бороться с призраками, скелетами и зомби с помощью священных очищающих заклинаний. Он мог оставить себе все, что нашел, включая магические камни для книг по магии высокого уровня. Люсиль была взволнована, но беспокоилась о зомби. Люмина успокоила его, сказав, что в их мире никто не превращается в зомби, но все равно есть проблемы, например, отвратительный запах. Но для Люсиль это не было проблемой, потому что она уже сталкивалась с чем-то подобным раньше. Они попрощались, и Люсиль теперь лучше понимала, почему они отправили его сюда и что он должен делать. Он был полон решимости сделать все возможное, как и в тот раз, когда он перевоплотился в Маритане. В свой первый рабочий день священник по имени Джордж встретил Люсиль вместе с Гранхартом. Они вежливо представились друг другу. Гранхарт прервал их, чтобы отдать Люсиль его одежду для лекаря и для ночных дежурств, которая была только для магов высокого ранга и стоила 10 платиновых монет, целых 1 миллиард. Гранхарт также дал ему карточку для лифта. Люсиль должен был пообещать, что никого не пустит внутрь, и был магически связан клятвой. Если он нарушит ее, то потеряет карточку и будет наказан. Гранхарт оставил Люсиль с Джорджем, который сказал ему надеть дорогую одежду перед тем, как войти в лабиринт. Внутри пахло ужасно, хуже, чем от эликсира. Они встретили первого зомби, и Джордж показал Люсиль длинное очищающее заклинание. Люсиль понял, что теперь это будет его работой. Он пожаловался, что не знает это заклинание, но Джордж сказал, что он его выучит. Джордж не выдержал запаха и оставил Люсиль одного. Люсиль решил проверить вещи, которые ему оставил учитель, и начал с красивого меча. Поскольку вокруг не было зомби, он начал рисовать карту, чтобы не заблудиться. Люсиль наткнулся на толпу зомби, и это его напугало. Он начал молиться святым, но вспомнил, что в этом мире это не работает. Он произнес длинное очищающее заклинание, и оно подействовало, успокоив его. Он почувствовал облегчение от того, что победил их, но уровень не повысился. Люсиль подумала, что это просто тренировочная площадка, и он может зарабатывать деньги, тренируясь. У него возникла идея использовать очищающее заклинание на своем мече и тренироваться на зомби. Это казалось отличным решением, и зомби не сопротивлялись, что делало тренировку простой. Он даже попытался вылечить зомби исцеляющим заклинанием, но оно не сработало. В лабиринте было несколько этажей. Разогревшись на первом этаже, он поднялся на второй и встретил духа Ивы. Он съел бутерброды и выпил эликсир. Зомби не приближались к нему, потому что эликсир скрывал его запах. Люсиль исследовала второй этаж, а затем спустилась на третий, где встретила группу скелетов, которые напугали ее. Когда у него закончилась магия, он закончил свой первый рабочий день. Закончив тренировку с зомби, Джордж ведет Люсиль в магазин, где он может обменять собранные кристаллы на очки. Эти очки работают как деньги в этом волшебном мире, и Люсиль взволнована, чувствуя себя так, будто она в видеоигре. Джордж знакомит Люсиль с хозяйкой магазина, Каталией, которая хвалит его за храбрость в борьбе с монстрами. Люсиль польщена, но понимает, что это просто вежливость. Он протягивает ей карточку, которую дал ему Гранхарт. Она тоже работает как магическая кредитка. Каталия говорит, что у него теперь 4216 очков, и Люсиль удивлена, что он богат. Он спрашивает о магических книгах, и Каталия упоминает одну, которая стоит 1 000 000 очков, что очень дорого. Люсиль спрашивает про оружие, и ей говорят, что оно сделано гномами и очень качественное. Люсиль привлекает внимание к копью и спрашивает о его цене. Продавец говорит, что оно стоит 2500 очков, что намного дешевле, чем дорогая книга. Он планирует вернуться на следующий день, чтобы купить меч и копье, но понимает, что сейчас у него недостаточно очков. Однако продавец, демонстрируя свои навыки ведения переговоров, предлагает ему скидку в 4 очка,
что очень радует Люсиль. Пока Люсиль радуется своей покупке, он сталкивается в коридоре с Гранхартом. Гранхарт напоминает ему о зарплате и предлагает снаряжение из кладовой. Он также дает странный совет чистить зубы и ложиться спать пораньше, прежде чем вручить Люсиль форму. На следующий день Люсиль чувствует себя уверенно в доспехах, с мечом и копьем. Он готов сражаться с монстрами и начинает рисовать карты, ходить и побеждать зомби на второй день. Он зарабатывает 5372 очка и проходит карты до 5 уровня. Дни идут, и подземелье становится все сложнее, с ловушками и более сильными врагами. Люсиль становится экспертом в борьбе с ними и продолжает продвигаться по этажам, собирая больше магических камней. Исследуя подземелье, он натыкается на подозрительно большую дверь, которая, как он понимает, ведет в комнату босса. Однако он решает пока не входить и спрашивает об этом Джорджа, который не понимает, что такое комната босса, ведь в этом мире нет видеоигр. Люсиль меняет вопрос и спрашивает, есть ли комната с сильными монстрами, и Джордж наконец понимает. Он удивлен, что Люсиль так быстро добрался до этого места в подземелье. В этом мире нет традиционных боссов, вместо них есть комнаты с большими группами врагов. На следующий день Люсиль возвращается в подземелье, чтобы сразиться с этой группой врагов. Он хорошо вооружен луком и стрелами, но нервничает и волнуется. Когда он заходит в темную комнату, то встречает духа Иву и понимает, что врагов больше, чем он ожидал. Он пытается использовать очищающее заклинание, но у него ничего не выходит. Люсиль хочет отступить, но решает сражаться. Он вспоминает уроки Броуда и сосредотачивает свою энергию на мече. После тяжелой битвы он побеждает зомби. Затем на него нападает летающий призрак. Люсиль бросает копье и пытается выстрелить в него из лука, но призрак уворачивается. Люсиль замечает, что призрак боится священного серебра. Он вспоминает, что целители не могут использовать заклинания, пока у них в руках оружие. Но он думает, что с нежитью все может быть иначе. Он ждет, когда призрак начнет колдовать, и использует свой шанс для контратаки. Люсиль рассекает призраку череп надвое, но тот может восстановиться. Он пронзает его копьем в грудь и обезглавливает, покончив с угрозой. Теперь Люсиль может использовать магию, когда она не нужна. Он собирает добычу и решает исследовать недавно открывшийся проход в другой день, потому что проголодался. Выйдя из подземелья, он идет в магазин Каталии, удивляя ее поздним временем и своей добычей. Он взволнованно рассказывает ей о битве, в том числе о неудаче с магией и появлении призрака. Сначала Каталия думала, что он не расскажет ей об этом, и это ее разозлило. Она спрашивает, какой у него курс обучения, но Люсиль защищается, говоря, что он просто выполняет свою работу экзорциста. Каталия извиняется за то, что разозлилась, и обменивает магические камни на очки. Люсиль удивляется количеству очков, но Каталия сдерживает его восторг. Люсиль показывает Каталии одежду призрака, и та впечатлена. Она просит его сложить все в сумку и переодеться в их форму. Люсиль в замешательстве, но подчиняется. Они проходят по величественному коридору, удивляя Люсиль, и оказываются в важном месте. Каталия разговаривает с папой римским без предварительной записи, что приводит Люсиль в замешательство. Она задается вопросом, не больше ли Каталия, чем просто торговец. Они преклоняют колени перед папой, и Каталия рассказывает ему о битве Люсиль на 10-м этаже. Во время битвы он не мог использовать магию. Папа римский, немного удивленный, посмотрел на Каталию, ожидая подтверждения. Она кивнула, подтверждая, что это правда. Вещи, которые Люсиль принесла от призрака, доказывали, что он победил его не с помощью магии. Папа римский, заинтересовавшись, спросил, как зовут Люсиль, и осмотрел предметы. Он понял, что они принадлежали тому, кто исчез 12 лет назад. Мало того, вещи, которые он получил, были очень мощными. Там было духовное ожерелье, которое облегчало использование магии, и оно было разрезано пополам. Еще был посох, называемый посохом разрушения. Он усиливал магию того, кто его держал, и мог блокировать магию других людей. Эти вещи были действительно сильными. Папа римский захотел их купить. Люсиль подумала, что это хороший шанс продемонстрировать свои навыки ведения переговоров. Поэтому он сказал, что не против отдать их, но они очень много для него значат. Он спросил, может ли взамен получить сумку побольше. Его сумка для подземелья быстро наполнялась. Папа римский не возражал и дал ему магический мешок. Это было как комната внутри, где время не шло. Он был огромным. Каталия разозлилась на Люсиль за то, что та попросила у папы римского вещи. Через несколько дней, отдохнув от всего этого хаоса, Люсиль начала составлять список ошибок, которые он допустил в бою с боссом. Он быстро понял, что список не поместится на одной странице. Он вспомнил Брода, который наверняка отругал бы его, если бы узнал. А если бы об этом узнал Голгер, он бы заставил его выпить тонну эликсира, чтобы поправиться или просто заболеть. Люсиль подумала о том, чтобы потренироваться с паладинами или храмовниками, чтобы стать сильнее, но проголодалась, поэтому решила сначала поесть. В коридоре он столкнулся с Лю,
Люминой, у которой были две телохранительницы – синеволосая Квин и рыжеволосая Люси. Люси сказала, что они телохранительницы Люмины. Люмина слышала о достижениях Люсиль всего за 10 дней и пригласила его позавтракать вместе. Люсиль был рад и поблагодарил судьбу. Но это длилось недолго. Во время завтрака Люмина и ее телохранительницы рассказали ему, что сражаться с Линчем было безумием. Они отругали его за безрассудство, сказав, что это чудо, что он выжил. Люсиль попросил их быть помягче, потому что все ругали его за глупость. Но когда Люси услышала это, она спросила о его планах, предупредив, что он может погибнуть, если продолжит в том же духе. Люсиль хотел вернуться в Маритоне и тренироваться с Бродом, чтобы стать таким же сильным, как он. Люмина сказала, что это невозможно, потому что целители не могут передвигаться без разрешения босса. У Люмины была идея, как ему помочь, и Люсиль обрадовался, но она сказала ему не слишком радоваться. Это может быть не просто для целителя. Люсиль было все равно, что им придется делать. Он согласился помочь и почувствовал себя счастливым, что она хочет ему помочь. Позже Люсиль, как обычно, вернулся в лабиринт. На 11-м этаже ничего не произошло, поэтому он спустился на 12-й. После этого он решил, что на сегодня хватит. Закончив работу в лабиринте, он пошел в магазин Каталии за зарплатой. Каталия улыбнулась, но заметила, что он нервничает. Она спросила, в чем дело. Он сказал, что был впечатлен встречей с папой и разговором с ней, даже не представившись. Люсиль подумала, что Каделия, наверное, паладин или тамплиер или что-то в этом роде. Странно, что она так легко прошла. Каделия сказала, что некоторые вещи лучше не знать, иначе любопытные люди могут попасть в беду. Люсиль испугалась и, чтобы не задавать лишних вопросов, перестала расспрашивать. Она дала ему волшебный мешочек, который обещал папа, и показала, как он работает. Позже Люсиль узнала, что внутри были книги. Каталия сказала, что папа дал ей все книги по магии. Люсиль подумала, что ей больше никогда так не повезет. На следующий день он легко добрался до 15-го этажа. После работы он встретился с валькириями Люмины для тренировки. Люсиль представился и пообещал не мешать им, но волновался, что придется сражаться с девушкой. Услышав, что Люмине это скучно, Люсиль перестала волноваться о сражении с девушкой. Он начал бояться, насколько сильны эти валькирии. Сначала они должны были пробежать. Люсиль подумал, что это будет легко, ведь он 2 года тренировался в гильдии искателей приключений. Но девушки оставили его далеко позади. Люсиль понял, что тренировки Брода были не такими уж хорошими. Он старался изо всех сил, но это не помогло. Через полчаса валькирии были далеко впереди. Следующим было боевое искусство. Люмина увидела оружие Люсиль и назвала его безрассудным. Она хотела, чтобы он атаковал и показал, чему научился у своих друзей из гильдии. На этот раз он взял щит и меч вместо копья. Он решил, что ему нужно научиться хорошо владеть обеими руками, чтобы сражаться копьем. Люсиль атаковал Люмину, но она легко увернулась и даже ударила его в живот. Люсиль поняла, что он ей не соперник, и тогда он применил магию. Он вспомнил совет Брода: если не можешь победить честно, обмани. Люсиль наложила на его меч заклятие, чтобы он сверкал, пытаясь обмануть Люмину. Но она была не новичком, она увернулась от его атаки и одним ударом вырубила его. Квинни и Люси пришлось потом приводить его в чувство. Они сказали, что обычно Люмина не такая сильная, но это не помогло, потому что Люсиль тоже была не из слабаков. Потом они устроили тренировку по самообороне. Команда защитников победила, потому что Люсиль была сильнее. Люмина согласилась и сказала, что он редкий случай. Люсиль не понравилось, что ее назвали редкой, но Люмина сказала, что это правда. Она многое о нем знала, например, что он переехал в гильдию искателей приключений, лечил бесплатно, пил странные напитки и его называли мазохистом. Люсиль не могла поверить, что она все это знала, и проклинала сплетников в своей голове. Люсиль поняла, что быть не таким, как все, не так уж плохо. На следующий день он отправился в лабиринт. Он не чувствовал себя намного лучше после вчерашней тренировки, но слова Брода придавали ему сил. Он добрался до 16-го уровня и встретил зомби. На этот раз он взял меч и щит. Он кое-чему научился вчера и мог с помощью своей волшебной сумки из пульса создавать и уничтожать предметы. Он увидел ловушку, но наступил на нее. Появились зомби, но он не испугался, потому что у него была магия и оружие. Даже если они ранили его, это были всего лишь воображаемые зомби, и он использовал их, чтобы потренироваться. Люсиль прошла дальше и добралась до 20-го уровня. Она увидела дверь, похожую на ту, что была в комнате босса, но на этот раз струсила и пошла в магазин Каталии спросить, опасно ли это. Она назвала это главной комнатой. Она спросила, что там может быть, но Каталия не знала, потому что никогда не заходила в лабиринт. Каталия выглядела немного расстроенной, намекая, что там мог погибнуть еще один церковник. Люсиль не верила, что подземелье настоящее. Она думала, что это все иллюзия. Следующие 2 дня он тренировался сражаться. Однажды его разбудила Элизабет из Валькирии. Ей не понравилось, что он был неопрятным, но она сказала, что должна научить его сражаться 2 мечами. Сначала он не понял, но согласился. Когда он увидел, что они будут сражаться настоящими мечами, он испугался. Люмина объяснила, как сражаться 2 мечами, и он пожалел, что решил попробовать. Его победила девушка, а потом и Элизабет. Люсиль увидела, что они очень умелые, и поблагодарила их за победу. Вместо этого они тренировались с Люминой. Люсиль почувствовала, что готова к битве с боссом, и легко победила. Он отдал еще одну вещь папе вместе с Калей. На этот раз священником был друг того, кого он победил несколько дней назад. Они вместе вошли в лабиринт 10 лет назад и не вернулись. Люсиль спросила, сражался ли священник с церковью. Калея разозлилась
разозлилась, но ответила. Папа сказал, что священник пошел против церкви, республики Сент-Шрил и гильдии целителей. Она также сказала, что 50 лет назад лабиринт был просто подземным местом, но по какой-то неизвестной причине он превратился в то, чем является сейчас. Люсиль была удивлена, потому что слышала, будто она там, а значит, она жива уже больше 50 лет, но совсем не выглядит старой. Папа сказал, что многие пытались исследовать лабиринт, и это помогало отпугивать монстров. В лабиринте есть настоящий выход, и если уничтожить трупные миазмы, это может остановить зло. Но это всего лишь теория, потому что никто этого не делал раньше. Только одна элитная группа зашла далеко, но так и не добралась до конца. Люсиль испугалась, потому что они были сильны благодаря люмине и должны были победить. Но оказалось, что их остановил зловонный запах внутри. А Люсиль не нужно было об этом беспокоиться, потому что у нее был эликсир. Из-за того, что та элитная команда потерпела неудачу, они запечатали вход. Теперь только целители заходят внутрь, чтобы сражаться с монстрами. После рассказа папа спросил Люсиль, не хочет ли она чего-нибудь еще. Люсиль воодушевилась и попросила лучшее оружие и броню для борьбы с нежитью. Папа согласился, и она пообещала ему повышение, когда он достигнет 7-го ранга целителя. Это еще больше его мотивировало. Он станет более важным и богатым. Люсиль пошла в бар и была вежлива со всеми. Но они странно на него смотрели. Они не понимали, зачем целитель пришел сюда. Люди узнали его по одежде. Он спросил о том гноме, который его запомнил. Люсиль сказала гному, что у нее закончился эликсир и ей нужно 10 бочек. Все удивились, потому что это много эликсира за короткое время. С тех пор, как Люсиль приехала в город, она стала известной, но не в хорошем смысле. Они считали ее странным целителем, которому нравится получать травмы, как в ее родном городе. Хозяин бара попросил его об одолжении, как в Маритоне, когда он лечил бедных искателей приключений. Люсиль хотела помочь, но он сказал, что не может, потому что теперь работает на церковь. Но гном настаивал. Тогда Люсиль предложила ему притвориться искателем приключений, чтобы избежать проблем с церковью. Он согласился, потому что пообещал помогать искателям приключений. Хозяин бара побежал за эликсиром, а администратор сказал Люсиль, что в последнее время появилось много монстров высокого уровня, и это странно. Из-за этого пострадало много людей. Люсиль не понимала, почему гном нервничает. Девушка сказала, что искатели приключений для него как семья. Люсиль спросила, почему пострадавшие не пошли в больницу. Она разозлилась и сказала, что у них нет денег. Гном вернулся с эликсиром, и они продолжили разговор. Люсиль сказала, что поможет вылечить раненых и возьмет всего 1 серебряную монету. Все обрадовались, потому что Люсиль согласился помочь, а раненых было много из-за нападений монстров. Люди в баре увидели Люсиль и начали оскорблять его, потому что думали, что он сделает их рабами. Но гном вмешался и сказал, что он знаменитый зомби-мазохист из Маритони. Он помог им за серебряную монету. Люсиль не понравилось это прозвище, но люди успокоились и обрадовались, потому что он был знаменит. Они даже начали скандировать «мазохист-зомби». Люсиль сказал, что поможет, но при условии. Первое, они должны заплатить серебряную монету. Второе, они должны помогать, если у церковников будут проблемы. Третье, они должны перестать называть его так. Он также попросил придумать ему новое прозвище, но они не смогли. Люсиль вылечил их с помощью магии, и они почувствовали себя лучше и поблагодарили его. После этого они попытались придумать новое прозвище. Они остановились на имени Святой Чудак, которое всем нравилось, кроме Люсиль. Он считал, что у искателей приключений не очень хорошо получается придумывать прозвища. Люсиль пришла к Алье и объяснила, что он опоздал, потому что попрощался с валькириями. Многие пришли попрощаться с ним, что удивило Люмину. Все люди, которых Люсиль привела с собой, приветствовали его и называли Святым Чудаком. Люсиль была в шоке. Каталья спросила, собирается ли он вернуться в лабиринт и когда он вернется. Люсиль сказала, что он задержится, и Каталья разозлилась, сказав, что это опасно. Но он успокоил ее, сказав, что у него есть волшебный мешок и много еды. Она настаивала, чтобы он не переутомлялся и возвращался хотя бы раз в неделю. Люсиль сказала, что его девиз «не умирать», и ушла в лабиринт. Через несколько дней он вернулся, удивив Каталью, потому что прошла уже неделя. У нее были вещи, которые он попросил у папы, и волшебная подушка для хорошего отдыха в лабиринте. Каталья спросила, что он собирается делать сегодня. Люсиль сказал, что отдохнет и соберет еду для похода в лабиринт. Затем он отправился к Гвинту. У гнома была готова бочка с эликсиром, потому что он помнил, что у Святого Чудака выходной. Люсиль удивилась его памяти и спросила, почему он всегда сидит на кухне. Гному там нравилось. Люсиль попросила его отправить письмо, и босс согласился. Внезапно их прервали молодые искатели приключений, которые звали Люсиль и Святого Чудака. Молодые искатели приключений спросили Люсиль, может ли он потренироваться с ними после лечения. Они были рады показать свои навыки. Люсиль все еще не нравилось прозвище, но она согласилась. Глава гильдии сказал, что молодые искатели приключений хотят стать сильнее,
а это значит, что будет меньше смертей и неудачных миссий. Люсиль обрадовалась, услышав это. Гном сказал, что молодые искатели приключений берутся за задания высокого уровня и отлично справляются. Они побеждают сильных монстров. А потом прибыли элиты, которые сейчас занимают высокие посты. Он спросил Люсиль, как продвигается освоение навыка физического усиления, которому он его научил. Люсиль ответила, что у него пока не получается. Элиты спросили, на каком он сейчас уровне. Люсиль объяснила, что он не победил ни одного настоящего монстра, только иллюзии лабиринта. Элиты были очень впечатлены, потому что Люсиль так далеко продвинулся, не повышая уровень. У него был настоящий талант. Потом его позвала администратор, и Люсиль начал лечить людей. Он использовал заклинания, чтобы их исцелить, и они были благодарны. Люсиль воспользовался случаем и спросил, знает ли кто-нибудь о валькириях в гильдии искателей приключений и Маритоне. Один человек сказал, что с ними все в порядке. Другой упомянул, что несколько храмовников погибли. А кто-то еще сказал, что вихрь вышел из-под контроля. Люсиль не понял, что такое вихрь, но никто не объяснил. Они просто сказали, что он похищает людей и заставляет их тренироваться. Люсиль понял, что это было масштабно. Они также сказали ему, что Голгер сошел с ума, раздавая эликсиры всем подряд и придумывая новые рецепты. Но были и другие новости. Люсиль узнал, что некоторые администраторы гильдии собираются пожениться. Он был в шоке и спросил подробности. Они сказали, что сердце администратора украл зверочеловек. Люсиль был в отчаянии и спросил, кто эти администраторы. Они не знали. Он забеспокоился, что это могут быть Моника и Нана, потому что они не отвечали на его письма. Затем он отправился в лабиринт и победил босса 30 уровня. Когда он вернулся в магазин Каталии, она выглядела обеспокоенной. Люсиль не знал, что делать, поэтому успокоил ее. Он проверил свою карту и увидел, что у него 426 549 очков, столько же, сколько ему нужно было для покупки мантии за 5 поездок. Каталия предложила потратить лишние очки на зелья. Люсиль согласилась, потому что он часто использовал магию в сражениях. Каталия удивилась, когда Люсиль сказала ей, что он может использовать заклинание, для которого он слишком молод. Она спросила, не солгал ли он о своем возрасте, но он не солгал. Люсиль объяснила, что когда он только вступил в гильдию, ему было 15 лет, и он мог использовать только одно заклинание. Тогда Каталия подумала, что он принимает что-то незаконное, но Люсиль сказала, что нет, разве что эликсир, который, по идее, не должен был сильно влиять на него. Она решила отвезти его к папе, чтобы он исповедовался в своих грехах, и Люсиль увидела шанс узнать о напитке, который он пил. Папа удивился, что он достиг 30 уровня, и заметил, что магическая сила Люсиль сильно возросла. Каталия показала папе бочку с эликсиром, вызвав переполох. Она попросила Люсиль перестать его пить, но он объяснил, что он не ядовит, и его подают в гильдии искателей приключений. Папе стало любопытно, и он спросил, как называется напиток. Они сказали, что он сделан из трав, драконьего сердца и святой воды. Он в форме таблеток, но известен как плач бога, потому что жидкость неприятная на вкус. Люсиль признался, что вкус ужасный, но сказал, что все равно выпивает по 3 чашки в день, чтобы выжить, потому что у него нет побочных эффектов. Причины, по которым Люсиль пьет эликсир, поразили Каталию и папу. Папа сменил тему и спросил, с чем Люсиль столкнулась в подземелье. Люсиль сказал, что там было 3 призрака и 5 рыцарей-призраков, но его заклинание с областью действия уничтожило их. Существа были поражены, что он может использовать это заклинание в таком возрасте. Папа сказал, что если Люсиль продолжит в том же духе, то однажды станет мудрецом. Затем он попросил показать предметы, выпавшие из монстров. Люсиль отдала их папе Римскому, и он понял, что они принадлежали 3 девочкам, что привлекло внимание Люсиль. Папа Римский сказал, что позже отправит награду Каталии. На следующий день Каталия передала ему письмо от папы Римского, в котором перечислялись побочные эффекты плача бога. Люсиль прочитала его и поняла, что это копия записей мудреца, создавшего плач бога. Мудрец объяснил и усовершенствовал 3 основные потребности – сон, еду и хлопанье в ладоши. Это вещество также защищало от болезней, восстанавливало клетки после смерти и улучшало навыки. Люсиль убедилась, что оно действительно работает, вопреки ее прежним сомнениям. Церковь не приняла его из-за неприятного запаха. Но мудрец передал рецепт гильдиям, надеясь, что однажды его попробует какой-нибудь искатель приключений. Люсиль поняла, что эликсир усиливает 2 потребности, жертвуя при этом 3-й хлопаньем в ладоши. Она поняла, почему Каталия пожалела его, когда рассказала об этом. После этого открытия Люсиль поставила перед собой новую цель. Когда он покинет лабиринт, он наконец-то хлопнет в ладоши. Люсиль узнала об истории создания эликсира и его побочных эффектах. Он продолжил исследовать уровни подземелья 31-40, встречая разных монстров. Когда он добрался до комнаты босса, он заколебался из-за дурного предчувствия. Вместо этого он отправился в гильдию искателей приключений, чтобы спросить о нежити. Когда он подошел к гильдии, его внимание привлекла плачущая маленькая девочка. Люсиль раздумывала, стоит ли заговорить с ней, опасаясь, что она даст ему обидное прозвище. Он пригласил ее внутрь, чтобы поговорить с другими. Внутри он с удивлением увидел Нану и Монику. Они выглядели счастливыми, но у него не было времени спросить, почему они здесь. Искателям приключений нужна была помощь святого чудака с ранеными. Исцеляя их, Люсиль рассказала администратору о девочке у входа. Он не понимал, зачем к нему пришли Нана и Моника, и боялся, что это как-то связано с их свадьбами. После того, как он всех исцелил, администратор сказал ему, что нужно немедленно идти с девушкой в нижние районы. Нана, Моника и глава гильдии решили пойти с ними. Когда они добрались туда, Люсиль заметила, что повсюду царит уныние и вонь. По дороге они встретили людей из Йони
Йониса, которые были сильно ранены после нападения грабителей. Они не могли позволить себе оплатить лечение в клинике, поэтому маленькая девочка обратилась за помощью к искателям приключений. Пока они разговаривали, внезапно очнулся парень без сознания и ударил Люсиль ножом. Было очень больно, и это напомнило ему о его прошлой смерти. Но он не позволил этому остановить себя. Он использовал боль, чтобы произнести заклинание и исцелить всех, включая себя, но это сильно его истощило. Девочки бросились к нему, а глава гильдии извинился за неожиданное нападение. Люсиль, добрая душа, подумала, что нападавший действовал инстинктивно. Позже Люсиль поняла, что нападавшим был отец девочки. Прибежало еще больше людей, умоляя о помощи, но правила гильдии не позволяли ему ничего сделать. Он сделал это из добрых побуждений, даже очистил воду, чтобы остановить распространение болезни. Он сказал им, чтобы они больше так не делали и следили за чистотой, чтобы не заболеть. Благодаря его доброте теперь больше людей заботились о святом чудаке. Вечером Люсиль поговорила с Нано и Моникой. Они волновались, когда он поранился, и сказали, что ему нужно быть осторожнее. Это почему-то заставило Люсиль захотеть победить босса 40-го уровня. Но они приехали в столицу до свадьбы. Люсиль боялась, что какие-нибудь незнакомцы опередят их и поженят этих двоих. Но это были хорошие новости. Они сказали ему, что на самом деле женятся Мелина и Мернел, а он не получал от них писем. Оказывается, Люсиль тоже не получила их письма. Глава гильдии забыл их отправить. Он был слишком занят вечеринкой после работы. Люсиль разозлилась на гнома, но тут появились элиты и спасли его. Элиты спросили, какая из девушек его подруга, и искатели приключений стали шептаться о Люсиль и девушках прямо у них на глазах. Люсиль сказала элитам, что эти две девушки причина, по которой он стал целителем, и они ему очень нравятся. Их поддержка помогла ему пережить суровое обучение Брэда, что удивило всех, потому что обучение у Брэда считается очень сложным. Люсиль спросила девушек, надолго ли они останутся. Они сказали, что на 3 дня. Он пригласил их провести время вместе. Но их визит был скорее рабочим, ничего особенного. Чтобы загладить вину, глава гильдии устроил вечеринку, и вскоре Нана и Моника попрощались с Люсиль. Они были рады, что с ним все в порядке, и подбадривали его. Люсиль пообещала, что когда-нибудь навестит их. Позже он встретил людей, которым помог, даже того парня, который его ранил. Парень извинился и хотел отдать свою жизнь за Люсиль, но Люсиль сказал, что теперь, когда его спасли, он должен жить хорошей жизнью. В конце концов, мужчина восхитился святым чудиком. Люсиль узнал, что благодаря ему в Йонисе хотят создать гильдию целителей. Они поговорили с папой и были очень благодарны за его помощь. Люсиль, как всегда скромный, говорил, что это пустяки. Но потом маленькая девочка по имени Шейла обняла его, и он заметил, что она не может говорить. Ее отец объяснил, что она давно не слышала своего голоса. Тогда Люсиль опустился на колени, назвал ее Шейлой и сказал, что она герой, потому что спасает людей. Он нежно погладил ее по голове и сказал, чтобы она не сдавалась, несмотря на свои ограничения. Он даже попробовал заклинание под названием «Дополнительное исцеление», хотя и не был мастером, чтобы немного улучшить ее голос. Позже Люсиль рассказала Люмине о своем плане сразиться с боссом подземелья 40-го уровня, хотя у него были сомнения. Люмина назвала его трусом, но в шутку. Она хотела потренироваться с ним, чтобы посмотреть, насколько он вырос за год в городе. Люсиль согласилась, потому что он тоже хотел проверить свои силы. Начался бой, и Люмина атаковала изо всех сил, заставив Люсиль защищаться своим щитом. Она стала хитрить, даже бросила в него нож, но он увернулся. Люмина еще больше разозлилась. Несмотря на все усилия Люсиль, он не смог победить ее. Но Люмина сказала, что он вырос больше, чем кто-либо из тех, кого она видела. Она посоветовала ему не сражаться с такими сильными противниками, как босс 40-го уровня. Вместо того, чтобы прислушаться к ее совету, Люсиль заметила, как Люмина разговаривает. Обычно она была серьезной и вежливой, но в этот раз немного расслабилась и говорила более непринужденно. Люсиль подразнила ее, сказав, что так она выглядит симпатичнее, особенно когда говорит о нем. После тренировки Люсиль почувствовала уверенность в себе и решила сразиться с боссом 40-го уровня. Он пошел к Каталье, которая передала ему письмо от Люмины, написанное специально для этого момента. Перед боем Люсиль вспомнила письмо. Люмина предупреждала его о боссе, талантливом парне с копьем и мечом. Во время битвы Люсиль попыталась применить очищающее заклинание, но босс его проигнорировал. Когда босс почти сбил его с ног, Люсиль достала бочку с эликсиром, чтобы перебить запах, хотя он был настолько ужасным, что даже скелету бы не понравился. Это позволило ему целую неделю пытаться победить босса. В то время Люсиль приходилось спать и есть рядом с этим отвратительным запахом. Либо так, либо смерть, и он не собирался сдаваться. Наконец он понял, что лабиринт был настоящим, а не просто игрой. Раньше он думал, что это безопасная симуляция, потому что, несмотря на ежедневные сражения с монстрами, он не прокачивался. Но теперь он знал, что если его убьют, игра закончится, поэтому ему нужно было быть очень осторожным. Люсиль уверенно и сильно атаковал босса. Он сражался с ним столько раз, что знал все его приемы. Он полгода думал о том, как победить его в одиночку. Люсиль отлично анализировал атаки противников с 2 видами оружия и наносил удары туда, где они не могли защититься. Он вспомнил совет своего учителя целиться в голову. С помощью всех, кто его поддерживал, он обезглавил монстра, и тот уронил книгу. Закончив работу, он попытался уйти, но дверь не открывалась. Он перепробовал все, но она оставалась закрытой. Люсиль снова не поддался отчаянию. Он привязал к себе бочку с эликсиром, лучшим средством от монстров, и побежал на 50
10 уровень. По пути он находил сокровища и легко спускался по лестнице. Все казалось очень легким, как будто удача наконец-то была на его стороне. И действительно так и было, потому что он добрался до 50 уровня без единой царапины. Из-за этого Люсиль провел следующие 6 месяцев в подземелье. Он стоял перед комнатой босса на 50 этаже и доедал свой последний ужин. Прежде чем войти, он попытался подготовиться к бою, выучив одно заклинание. Войдя внутрь, он увидел, что лица, сделанные из миазмов, превратились в огромного зеленого монстра. Он пытается применить заклинание, но босс бросается на него. Босс замахивается, и он замечает темную магию. К счастью, он только что выучил нужное заклинание, которое ее нейтрализует. Заклинание отталкивает босса, но отнимает слишком много маны, и у него скоро закончится зелье, и он погибнет здесь. Он решает объединить последнее заклинание с другим, чтобы заключить босса в световой кокон. Босс бросается на него, но Люсиль успевает увернуться. Когда босс повержен, он замечает лицо мужчины. Он задается вопросом, были ли все монстры и боссы, с которыми он сражался, такими же, как он. Он собирает выпавшие предметы, когда за его спиной внезапно появляется магическая дверь. Он заходит внутрь и поднимается по лестнице на следующий этаж. Там он находит дракона-нежить и думает, что можно попытаться с ним поговорить. Но вместо этого он решает использовать заклинание, чтобы очистить его. Дракон кричит от боли, теряя статус нежити. Люсиль думает, что победил его, но дракон все еще жив. Затем дракон говорит, что Люсиль победил его одним ударом и предлагает забрать все в качестве награды. Люсиль думает, что дракон пытается его обмануть. Но на этом этаже больше нет зла, и лабиринт исчезнет, как только заберут магический камень. Люсиль спрашивает, зачем нужен лабиринт, и дракон объясняет, что он нужен для того, чтобы запечатывать драконов. После долгого объяснения дракон признается, что ему нравится Люсиль. Все потому, что он не сосредоточился на сокровищах. Поэтому он предлагает свою защиту. Люсиль беспокоится и пытается отказаться, но дракон объясняет, что так ему будет сложнее умереть. Знаешь, Люсиль, ему бы это понравилось, так что он соглашается. Затем дракон говорит, что с этого момента демоны станут сильнее, и просит Люсиль спасти столько людей, сколько она сможет. Дракон благословляет Люсиль и просит спасти других драконов, запертых в подземельях. Дракон превращается в огромный скелет, и Люсиль получает несколько титулов. Он получает благословение бога-целителя, звание убийцы драконов и защиту священного дракона, которая позволяет ему чувствовать, где находятся другие драконы. Он быстро собирает сокровища и телепортируется ко входу в лабиринт. Он навещает Каталью, которая с облегчением обнимает его, радуясь, что он жив. Она хочет знать, что случилось, но есть кое-что поважнее. Авантюристы устроили большой переполох перед церковью, думая, что Люсиль держали там взаперти последние 6 месяцев. Дойдя до входа, он встречает Броуда, Голгера и Галбу. Броуд начинает без причины его избивать, и Люсиль спрашивает, что они здесь делают. Они все спрашивают, где он был. Он объясняет, что поел и вернулся к обычной жизни. Лечит случайных прохожих на улице и тренируется с Броудом. Но, как всегда, он не сдается, даже потеряв несколько зубов. После жестокого избиения Броуд говорит, что Люсиль все еще слаб. Голвер упоминает, что Люсиль, возможно, никогда не вернется в их гильдию, если Броуд продолжит так с ним обращаться. Брэд пугается, но Галба присоединяется к нему, говоря, что он может тренировать Люсиль, потому что его стиль боя больше подходит для него. Броуд возражает Галбе, говоря, чтобы тот не забирал его ученика. Тогда Галба говорит Люсиль привести подружку или двух, когда он к ним придет. Услышав это, Люсиль просит Брэда передать письма Наню и Монике. Брэду становится любопытно, и он спрашивает, с кем из девушек Люсиль хочет встречаться. Конечно, Люсиль культурная девушка, и она хочет встречаться с обеими. Но тут трио уходит, оставив Люсиль в слезах. Он возвращается в церковь, чтобы доложить папе и извиниться за то, что заставил ее волноваться. Папа объясняет, что обычно они отправляют спасательную группу, но некоторые члены церкви были против. Поэтому в итоге только Валькирия и Люмины отправились в лабиринт, чтобы спасти его. Но они сдались на 31 этаже. Папа спрашивает, что случилось, и Люсиль отвечает, что он победил босса на последнем этаже. Она спрашивает, не было ли у него проблем на обратном пути, но Люсиль отказывается отвечать. Он продолжает свой доклад о присутствии папы, Каталии и Люмины. Остальные члены церкви начинают жаловаться, но папа приказывает им покинуть комнату. Люсиль подробно рассказывает о своей встрече с драконом и о том, что они говорили. Дракон сказал ему, что его род был запечатан в лабиринтах проклятием темного бога и что ему нужна помощь Люсиль, чтобы освободить их. Дракон также сказал, что следующий герой появится только через 40 лет. Но к тому времени демоны станут сильнее, и герой не сможет победить повелителя демонов. После доклада Люсиль спрашивает, почему у него все еще первый уровень. Папа приказывает
приказывает ему открыть окно статуса и спрашивает, должен ли первый уровень иметь свою работу, навыки и характеристики. Он все еще растерян, но Папа Римский дает ему документ, в котором говорится о веществе Х. Оказывается, если он продолжит его принимать, его характеристики улучшатся, но он не сможет повысить свой уровень. Он разочарован, но Папа Римский говорит ему не унывать, потому что через неделю они будут праздновать его победу над лабиринтом. Во время празднования Папа Римский хвалит Люсиль и присваивает ему звание целителя С-класса и статус епископа. Более того, он может не выполнять приказы кого угодно в церкви, кроме Папы Римского. Во время выступления Люсиль он упоминает, что буквально обошел их всех за 4 года. Затем он объясняет, что жадность целителей портит их репутацию. Поэтому он ведет правила, чтобы установить справедливую цену за лечение.